Время новостей на АТР, 15 марта, 1112 день аннексии Крыма. Вы смотрите «Заман». Я, София Абляева, приветствую вас. Сегодня в выпуске. Активисты продолжают блокировать Сбербанк России в Киеве. Гройсман встретился с крымскими татарами Турции. Водители авто с еврономерами заблокировали улицу в Киеве. В Крыму сообщают об аресте крымского мусульманина. Сотрудники ФСБ задержали крымского татарина Эмиля Мухтеремова. Насильно посадили в авто и увезли в свой офис. По сообщениям его знакомых, Мухтеремов буквально несколько минут назад вышел на связь и сообщил, что силовики высадили его на трассе недалеко поселка Советское в Крыму. Причины задержания пока неизвестны. Крымский прокурор просит отстранить адвоката защиты в деле 26 февраля. На заседании так называемого Центрального районного суда Симферополя по делу Мустафы Дагирменджи и Али Асанова сторона обвинения попросила отстранить адвоката Джемиля Темишева, защищающего фигурантов этого дела, которые находятся на свободе. В конце прошлого года оккупационный суд Крыма продлил Дагирменджи и Асанову срок содержания под стражей до 7 апреля 2017 года. Им грозит тюрьма за якобы организацию митинга у стен парламента Крыма 26 февраля 2014 года. Все адвокаты были против. Единственный адвокат Салтов сказал, что он поддерживает прокурора и что необходимо в таком случае все процессуальные документы, подписанные Темишева, исключить из уголовного дела и вернуть обратно прокурору. Крымско-татарские активисты провели молебен за судьбу фигурантов дела 26 февраля. Кроме этого, помолились и за Ришата Аметова, изувеченное тело которого нашли ровно 3 года назад в районе Белогорска. Аметов стал первой жертвой оккупации Крыма. «15 человек задержаны в результате обысков в Татарстане. Целью силовиков были якобы члены партии Хизб ут-Тахрир, запрещенной в России организации с 2003 года. В ходе обысков, которые прошли накануне, ничего кроме религиозной исламской литературы не нашли. Возбуждено 13 уголовных дел по частям 1 и 2 статьи 205.5 Уголовного кодекса Российской Федерации, соответственно, организация либо участие в деятельности террористической организации. 14 марта силами республиканских подразделений ФСБ, МВД, Следственного комитета и Росгвардии одновременно организованы обыски в 30 адресах проживания главарей и активных членов данной структуры. Полицейские пришли в Верховную Раду рассказать о вчерашнем конфликте с нардепом Парасюком. В ходе утреннего заседания некоторые депутаты призвали дать слово полицейским участникам инцидента на блокпосту в Славянске. Накануне там произошли столкновения между правоохранителями и сторонниками блокады, среди которых был Владимир Парасюк, народный депутат Украины. В результате конфликта 7 силовиков полиции были госпитализированы. Полиция обратилась в Генпрокуратуру с просьбой дать оценку действиям народного депутата Парасюка. Парасюк кричал лично мне и моим сотрудникам: я вас всех, сук, понахожу, по одному переловлю и передушу. Не заслужили мы, товарищи народные депутаты, такого обращения ни со стороны Парасюка, ни с кого-то либо другого. Мы защищаем нашу родину как можем, на самом деле, в тяжелейших условиях. Не жалуемся мы на это. Вот просто такие действия приведут к беде большой. Мы остаемся верными Украине, верны своей присяге, верны народу и пытаемся все сделать, чтобы, по крайней мере, на территории Донецкой области
люди себя чувствовали в безопасности, насколько это возможно. По словам полицейских, Поросюк руководил нападением на правоохранителей. Нардеп ехал во главе автоколонны, когда их остановили на блокпосту около Славянска и для проверки. Полицейские попросили предъявить документы и позволить провести осмотр авто. Поросюк, предъявив удостоверение народного депутата Украины, якобы спровоцировал конфликт, запретив другим водителям в автоколонне выполнять требования полиции. Здравствуйте. Чего ты забрал документы? Я документы проверяю. Не надо мне сувать. Поросюк Володимир Зинович. Представте, хто ви такі. Подумайте. Ви не маєте права перешкоджати пересувати. Вам нет. І всі решта Вам теж нет. поїхали. Нет. Никто не поедет. Поїде. Никто не поедет. Поїде. Никто не поедет. Чого ти кричиш? Вы голос не повышайте Ти на меня. почав. Голос не повышайте. Україна зараз є ворогами для Проїжджай, я нашої сказав, держави. іди звідси, і ти відійди звідси. Проїжджай, проїжджай. Я сказав, проїжджай. Повірили. Зніми маску в першу чергу. То маск, Дніпро один, сука. А бачите, як вам вже здерли? Зніми маску, сука. Стоять, не подходить ближе 5 метров. Будеш стріляти. Ближе 5 Ти будеш стріляти. Ти будеш стріляти. Ближе. На землю! Владельцы машин с еврономерами перекрыли проезд по Киевской улице Липской, где расположен Комитет по таможенной и налоговой политике. Они ждут положительного заключения комитета к закону, который позволит ездить на нерастаможенных машинах год, а не 5 дней, как сейчас. Если их требования не услышат, автоактивисты обещают массовые акции протеста. Если не в нашу пользу, то мы будем планировать достаточно массовые акции по всей Украине. Я думаю, что мы сегодня примем это решение, и я думаю, что это будет всеукраинская акция, которая приведет к абсолютному блокированию Ржевского. Банки с российским капиталом попадут под санкции. Такое решение сегодня приняли на экстренном заседании СНБО. У Национального банка Украины и Службы безопасности есть сутки для того, чтобы проанализировать их работу, в том числе и в дочернем Сбербанке России. Активисты партии «Национальный корпус» третьи сутки пикетируют Сбербанк России. Еще 13 марта они замуровали вход бетонными блоками. 3 роки в Україні вже йде війна, а за цей час частка російського капіталу на українському фінансовому секторі збільшилася з 12 до 40%. Це пряма інтервенція економіки Росії в економіку України. Вони чинять на нас тиск не тільки на фронті, вони намагаються знищувати нас економічно, політично, духовно, культурно, ідеологічно. А ми взагалі, наша так звана влада взагалі нічого не робить. На заседании СНБО правительство приняло решение ввести экономические ограничения в деятельность банков с российским капиталом. Я считаю, что введение так называемых санкций не должно быть именно минимальным. Оно должно быть конструктивным и полнообъятным, так сказать. Банк должен отсутствовать в Украине как таковой. Таких банков где-то 5-6 позиций на данный момент в Украине, их не должно быть. Рядом с замурованным отделением Сбербанка в центре Киева находится еще одно. Его залили краской, но филиал Сбербанка продолжает работать. Зараз така ситуація, що я спокійно відкриваю рахунок, заношу гроші, тому що сьогодні ці всі повідомлення про це неважливо, так? Питання вирішено. Питання вирішено. Щодо нашої діяльності на території України. В Национальном банке Украины уже приняли решение о запрете следующих операций. Заборону здійснення буде забороняти здійснення будь-яких фінансових операцій на користь материнських банків. Це надання міжбанківських кредитів, депозитів, субординованих боргів, придбання цінних паперів, розміщення коштів на корахунках і інші подібні операції. Також це заборона виплата дивідендів, процентів, повернення міжбанківських кредитів, коштів з корахунків і субординованого боргу. Також ми пропонуємо заборонити розподіл прибутку і розподіл капіталу. Санкции вступят в силу по отношению к Сбербанку России, Проминвестбанку, ВТБ, БМ и ВС банкам, как только их утвердит СНБО. Елизавета Цареградская, Ильдар Сетаров, Заман, АТР. В
Впервые за 25 лет турецко-украинских отношений премьер-министр Украины встретился с членами крымско-татарских сообществ в Турции на официальном уровне. Владимир Гройсман с представителями крымских татар Турции обсудил сотрудничество между их государствами, вопросы, связанные с крымскими татарами на полуострове и национальным батальоном. Кроме этого, Гройсман наградил членов диаспоры Зафира Каратая и Хакана Карымлы почетными грамотами за содействие в турецко-украинских отношениях. По такому случаю с нашим премьер-министром я хочу вас поблагодарить за ваши действия после оккупации против оккупационной власти ради освобождения Крыма. Я надеюсь, что наше сотрудничество будет продолжаться до окончательной деоккупации полуострова. Сегодня планируем просить премьер-министра Украины о том, чтобы Украина поддерживала крымско-татарский телеканал АТР и скорее узаконила статус крымско-татарского батальона имени Номана Челебиджахана. А также мы хотим попросить, чтобы Украина перестала сотрудничать с Россией в экономическом плане. В то время как Россия оккупировала территорию Украины, не должно быть никаких взаимоотношений у Украины с Россией. При взаимоотношениях Турции и России должны учитываться наши позиции и мнения. Нас, крымских татар, здесь, в Турции, очень много. Мы должны объединиться и оказывать давление на официальную Турцию, чтобы она четко и категорично относилась к вопросу оккупации Крыма. Мы хотим, чтобы Турция учитывала захват Крыма России и не относилась лояльно к России, пока не случится деоккупация. В результате смертельного ДТП в Крыму погибли двое. 14 марта в Кировском районе на трассе Симферополь-Феодосия столкнулись легковой автомобиль и автомиксер. Водитель легкового авто и его пассажир получили травмы, несовместимые с жизнью. В оккупированном Гурзуфе из-за стройки на территории детского лагеря «Артек» людей не пропускают в собственные дома. В минувшие выходные между жителями поселка и строителями начались столкновения. Гурзуфцев пытались не пустить к домам в районе пляжа Буровские камни. Этот пляж до оккупации был общедоступным. После оккупации в Артеке решили, что пляж могут посещать только дети, отдыхающие в лагере. В 2015 году Артеку отошли 218 гектаров, из них 40 принадлежали муниципалитету, в том числе пляж Гуровские камни и прилегающая к нему территория. Дарья, все записывается на камеру. Я к вам не приближаюсь. Иди домой. Иди домой тогда. Опа. Иди с нами будешь забирать. Это все новости на этот час. Далее на АТР программа «Бугунь». Сегодня Лариса Волошина с гостями в студии попытается понять, будет ли в этом году принят законопроект о коренных народах и получит ли Крым статус крымско-татарской автономии. Оставайтесь с нами до завтра.